19 грудня у Севастополі з нагоди дня працівників Міністерства внутрішніх справ у сквері імені Василя Бузіна відбулось покладання квітів до пам'ятника працівника міліції. На ручці церемонії, крім працівників управління МВД, в місті Севастополі були присутні представники влади міста силових відомств, командування військово морських сил України та благочинний Севастопольського округу отець Сергій. Після покладання квітів процесія пройшлася сквером до місця, де вже закладено перший камінь майбутньої каплиці на честь святого благовірного князя Олександра Невського, яка стане духовним оплотом представників правопорядку. В цей день, напередодні 20-ї річниці створення міліції України, тут відбулось освячення місця майбутньої каплички. Сам Господи, пасму Духа, Другого Святого, вищим благословенням, як не та ворожане засуплення. Отца, всячески помогает сотрудникам милиции во всех начинаниях, во всех делах, прежде всего молитвою. И молитва, наверное, самая главная молитва о том, чтобы, я уже сказал сегодня на освящении камня, чтобы никто больше в Севастополе, ни один человек, ни один милиционер больше не погиб. Чтобы он не отдавал свою жизнь, чтобы он продолжал свою молодую жизнь, чтобы он дарил радость своим, своей жене, своей маме, своим детям. Об этом молится Церковь. И на этом стоит Церковь. Після урочистих церемоній представники влади міста мали можливість поспілкуватися з пресою, висловити свої думки щодо сучасної міліції та плани співпраці з нею Нужно пересмотреть отношение к соціальної обеспеченности рядових работников міліції, особливо оперативних работников, які идут на пулю, як говорят работники міліції, які участвуют в серйозних. экономических преступлениях, за которых можно пострадать самим работникам милиции. Об этом тоже нужно говорить и прессе, потому что это очень серьезная и ответственная работа, которую общество должно ценить. Вот в чем главная проблема сегодня милиции. А им приходится иногда просто самим выживать. Сегодня городской совет традиционно очень плотно работает с органами правопорядка. У нас действуют три программы. Вот Александр Николаевич сказал об одной из них это программа повышения безопасности дорожного движения. Вторая программа – это программа выявления и предотвращения проявлением терроризма. И третья программа – это программа профилактики правонарушений, программа правопорядок. Вот по последней программе в городском бюджете предусмотрено 699,5 тысяч гривен, часть из которых уже выделена. Органам МВД. И на предстоящей завтра сессии еще будет рассматриваться вопрос о дополнительном выделении 99 тысяч для оказания помощи органам МВД. Милиция это путь от плоты народа, это, в общем-то, севастопольцы, которые помогают нам, другим севастопольцам, чувствовать себя спокойно, защищенно. Поэтому на чем стояли, на том мы сейчас стоим. Взаимодействие городского совета и органов МВД идет на пользу городу. Поэтому эти программы долгосрочные. Они действуют не последний год, и мы надеемся на то, что с их помощью сегодня...